여러분들을 다시 만나서 너무나 반갑고 Я 하나님께 очень рад 감사드립니다. снова встретиться с вами. Я благодарю Господа за встречу с вами. 샬롬 교회 벌써 여러 차례 오는데요. Мы уже не первый раз встречаемся здесь с вами. 올 때마다 여러분들의 성숙한 모습과 하나님을 향한 사랑의 그 진실함을 충분히 느낄 수 있습니다. И с каждым разом мы видим все больше и больше обновления, мы видим приближение ваше к Богу. 그래서 올 때마다 하나님의 역사하심을 너무나 감사할 수밖에 없고요. И мы благодарим за то, что Бог работает здесь. 오히려 저와 저희 동료들이 더 큰 은혜를 얻게 됩니다. И благодаря вам и вашей церкви мы получаем большую поддержку и силу, обретаем 정말 здесь. 그리스도는 신비 그 자체이십니다. Потому что Иисус Христос – это сама тайна. 그리스도 안에 러시아와 미국이 하나가 되고 И в Иисусе Христе Россия и Америка становятся одним целым. 그리스도 안에 우리 브리아티아와 또 우리 한국이 또 하나가 되어지고 В Иисусе Христе Бурятия и Корея становятся одним целым. 그리스도 안에 우리 70세 넘으신 주님의 딸과 또 아주 어린 아이도 하나가 됩니다. И в Иисусе Христе и женщины, и бабушки, и дети становятся одним целым. 그리스도 안에 남자와 여자가 하나가 되고 А в Иисусе Христе женщины и мужчины становятся одним целым. 그리스도 안에 왕자와 거지도 차별이 없습니다. И в Иисусе Христе нет разницы между царями и между нищими. 그리스도 안에 건강한 사람도 또 병약한 사람도 다 모두 주님을 바라봅니다. И в Иисусе Христе как больные, так и здоровые, они все обращаются взор на Бога. 이 멋진 세계를 펼쳐주시는 우리 주님으로 인해서 감사하시죠? И вы благодарить тоже, наверное, должны и благодарите Бога за это, за все. 아멘. 이런 하나님의 나라를 우리가 이뤄가기를 원합니다. Давайте вознесем славу Ему. 오늘 말씀을 통해서 우리가 짧게 우리 에스겔을 소명하시는 우리 주님의 말씀을 우리가 경청하기 원합니다. Мы хотим сегодня услышать слово от Господа, которое Он нам посылает нам через книгу пророка Иезекииля. 그리고 우리 모두가 다 에스겔과 같은 그런 하나님의 종으로 세움을 받는 오늘 이 주일 예배가 되길 원합니다. И мы хотели бы, чтобы каждый из нас был сегодня как Иезекииль. 에제키엘이라고 하는 뜻은 하나님께서 강하게 하시다라는 뜻입니다. Иезекииль в переводе означает, что Бог делает сильным. 먼저 우리가 서로 한번 선포할까요? Давайте скажем друг другу. 당신은 에제키엘과 Ты 같습니다. похож на Иезекииля. 풀이로 한번 설명해 볼까요? 하나님이 당신을 강하게 하실 것입니다. Давайте скажем еще в переводе. Бог сделает тебя сильным. 오늘 캘리포니아에서 오신 분들과 또 서울에서 오신 분들과 또 브리아티에 계시는 분들과 함께 하나님께서 우리 모두를 강하게 하실 줄로 믿습니다. Я верю, что Бог укрепит сегодня тех, кто приехал из Калифорнии, что укрепит тех, кто приехал из Кореи, и укрепит тех, кто сейчас здесь из Бурятии. 그러나 에스겔이 살아가던 삶의 현실은 대단히 비극적인 그런 현실이었습니다. Но, к сожалению, Иезекииль, он жил в не очень счастливое время. 이스라엘이 포로로 바벨론에 끌려가는 2차 시기 때 바벨론으로 끌려갔지요. Это было второе рабство израильского народа, когда он был угнан в плен вавилонский. 그래서 상황은 매우 암울하고 비극적입니다. Это было темное время, это было тяжелое время. 혹시 지금 현실이 무척 어려운 분이 계시다면 오늘 위로가 있기를 원합니다. И я хотел бы, чтобы те из вас, кто сейчас имеют тяжесть или горе носиться, чтобы они утешились. 자신의 터전을 빼앗기고 또 이방의 민족으로 끌려가는 이 에제키엘을 강하게 하시는 하나님의 비전이 여러분들의 것이 되어지길 원합니다. Я бы хотел, чтобы Бог, который укрепил Иезекииля, который был угнан в плен в другую страну, как Он утешил его, так бы Он утешил и вас. 아멘. 중요한 것은 우리가 함께 있다라는 것으로도 큰 위로가 되지요. И одно утешает нас в первую очередь, это то, что мы сейчас с вами одно целое здесь. 에제키엘은 2차 포로로 끌려갈 때의 포로였지만 1차 포로로 끌려갔던 유명한 사람이 있었는데 바로 다니엘입니다. И в первый, когда захват Вавилона произошел над израильским народом, попал Иезекииль, а в первый плен Вавилон попал с израильским народом, вы знаете, Даниил. 다니엘은 왕족 출신이어서 좀 유명한 사람이었고요. Даниил был известен тем, что он был из знатного, из царского рода. 에제키엘은 평범한 제사장 출신이었습니다. А Иезекииль был из священнического рода, из обычного рода. 그런 평범한 제사장 출신
에제키엘에게 하나님께서 이렇게 말씀하십니다. И из такого, из обычного рода произошел Иезекииль, и Господь ему проговорил. 에스겔서 14장 14절을 한번 잠깐 볼까요? 14장 14절. Давайте обратимся к Иезекииль, 네, 우리 자막이 한번 나올 텐데요. 14 глава, 같이 한번 읽어보겠습니다. 14 стих. 네, 없다고 하는데 읽어 주시면 좋겠습니다. Иезекииль 14 глава, 14 стих. «И если бы нашлись в ней сии три мужа, Ной, Даниил и Иов, то они праведностью своей спасли бы только свои души, говорит Господь Бог». 노아, 다니엘, 욥 이 세 사람이 그 안에 있다 해도 그들이 그들의 의로움으로 인하여 자기들의 목숨만 건질 것이다. Говорится, что если бы было там только трое, Ной, Даниил и Иов, то они бы только своей праведностью спасли бы себя. 네, 여기서 조금 우리가 주의 깊게 보아야 할 것은요. И нам нужно обратить внимание, 노아, 다니엘, 욥이라고 그렇게 말하고 있습니다. что говорится в последовательности Ной, Даниил и Иов. 노아와 욥은 굉장히 오래전 사람이죠. Несмотря на то, что Ной и Иов, они жили задолго до этого. 에제키엘이 볼 때는 전설 속의 사람들과 같습니다. И они были просто как легендой, такими личностями для Иезекииля. 그런데 다니엘은 지금 현 시대 같은 동시대를 살고 있는 사람이지요. Но Даниил, он жил в то же время, в которое проживал Иезекииль. 그런데 성서의 말씀은 노아, 다니엘, 욥 이 세 사람이 있을지라도라고 말하고 있습니다. Но Писание нам говорит просто в такой последовательности Ной, Даниил и Иов, как люди одного времени. 분명히 히브리 저자가 이 글을 쓰는데 실수할 리가 없겠죠? Я думаю, что это не была ошибка автора, 보통 연대기 순으로 쓸 텐데 потому что все пишется всегда в хронологическом порядке. 그러나 노아하고 욥 사이에 다니엘을 끼워 넣었다라는 사실에 특별합니다. Но есть особенность, которую мы должны учесть. Почему Даниила поместили между этими людьми двумя, которые жили задолго до него? 어쩌면 신앙의 인물들은 과거의 어떤 전설 속의 인물이 아니다라는 사실을 우리들에게 이야기해 주는 것 Это 같습니다. говорит о том, что возможно, что это не просто перечисление людей, которые были в Ветхом 성서의 Писании. 말씀은 정말 과거의 옛 이야기가 아니다라는 것이죠. Говорит о том, что Ветхий Завет это не просто история людей, которые жили в прошлом. 네, 노아와 욥 사이에 있는 지금 막 살아있는 다니엘을 그 사이에 있다라는 사실이 우리들에게 도전이 됩니다. Для нас это просто заставляет нас задуматься, что Даниил, он включен в число тех, которые жили задолго до него. 어쩌면 변화산의 예수 그리스도 좌우 옆에 모세와 엘리야가 있는 것과 같겠습니다. И как преображенный лик Иисуса Христа, от которого был Моисей и Илия справа и слева, 모두 다 과거의 인물들이지만 несмотря на то, что они были все люди прошлого, 현재의 인물이 지금 가운데서 숨쉬고 있습니다. этот Иисус стоял, который в то время жил, в тот период, посреди них. 사랑하는 여러분, 우리 모두가 그러한 존재가 되기 원합니다. И я хочу, чтобы каждый из вас стал таким же, который будет среди 우리가 них. 서로에게 큰 도전이 되기 원하고요. Чтобы это было для нас большим вызовом. 살아있는 하나님의 신호가 되기 원하고요. Чтобы живой Бог для нас был живым знаком. 여러분이 있음으로 인하여서 성경의 말씀들이 다 살아나기를 원합니다. Что благодаря каждому из вас Слово оживало. 아멘. 하나님은 이렇게 에스겔을 부르실 때 성서의 증인들과 함께 부르셨다는 사실을 보게 됩니다. Когда Бог призвал Иезекииля, Он делает его свидетелем, Он говорит нам это через Слово. 자, 그러한 에스겔을 하나님께서 언제 부르셨는지 1절의 말씀을 잠깐 보겠습니다. Давайте Иезекииль в первой главе посмотрим, 우리 как призвал 1절과 Бог 2절의 말씀을 같이 보겠습니다. Иезекииля. Иезекииль, первая глава, первый стих. 네, 같이 한번 Давайте 읽어볼까요? вместе прочитаем. «И было в 30-й год, в 4-й месяц, в 5-й день месяца, когда я находился среди переселенцев при реке Хаваре, отверзлись небеса, и я видел видение Божие». 에스겔이 포로로 끌려간 지 30년째 되는 해라고 말합니다. Говорится, это был 30-й год, когда исполнился, когда Иезекиил был угнан в плен. 에스겔은 25살 때 포로로 끌려갔고요. В 25 лет он был угнан, 30세 되는 해니까 5년 후에 하나님의 환상을 본 것이지요. и в 30 лет, то есть через 5 лет после угона в плен, он увидел знамение, он увидел видение Божье. 에스겔 나이 30세 넷째 달 5일이 되는 날 하나님의 환상을 본 시간이라고
우리들에게 말해주고 있습니다. в его 30-й год жизни, в 4-й месяц и в 5-й день месяца, когда пришло к нему это видение от Бога. 여기서 30세는 매우 중요한 의미를 갖습니다. 30 лет – это большое знаменательное событие. 보통 이스라엘 유대인들 제사장들은요 30세 제사장으로 부름을 받기 때문에 그렇습니다. Потому что иудеи, они призывались в 30-летнем возрасте на должность священников. 우리가 알기로 예수님의 공생의 시작을 몇 세 시작하셨다고 생각하죠? Давайте задумаемся, во сколько лет начал Иисус свое служение как Бога на земле? 네, 30세에 보통 30 лет. 예수님께서 공생애를 시작하셨다고 Он 알고 начинает в 있습니다. 30 лет свое служение на земле. 이유가 있는 것이지요. Есть этому причина. 유대인들에게 30세란 이제 제사장으로 시작할 나이가 되었다라는 뜻입니다. Это означает то, что для иудеев было это значение, что в 30 лет они приступают к своей священнической должности, обязанности. 만약 에스겔이 고국에 있었다면 제사장이 되었을 텐데요. 고국에 있었다면 제사장이 되었을 텐데요. Если бы Иезекииль находился в своей земле, на своей родине, то он, наверное, бы стал священником. 지금 타향살이 저 바벨론 땅에서는 정말 소망 없는 자로 살아갈 수 있겠지요. Но он жил безнадежно в плену, в чужой стране. 그러나 바벨론에서도 하나님은 에스겔을 부르고 계셨다라는 Но тем не 사실입니다. менее, фактом остается то, что Бог призвал его даже в другой, в чужой земле. 혹시 여러분들의 삶 속에 큰 위기가 닥쳐온다 할지라도 Если у вас в жизни будут трудности, 하나님의 부르심은 전혀 무관하다라는 사실을 기억하시기 바랍니다. то это не имеет ни к какому отношению к призыву, который может быть у вас в жизни, наступить от Бога. 오늘 이 시간이 에스겔을 부르시는 바로 그 시간이 되어지기 원합니다. Я хотел бы, чтобы это время было для вас временем, когда Бог призвал из Иезекииля для вас 옆 призыв. 사람들에게 한번 선포합니다. Давайте провозгласим друг 하나님이 другу. 당신을 부르셨습니다. Бог призвал тебя. 다시 한번 축복할까요? 아마 30세인 것 같습니다. И скажем еще раз, мне кажется, тебе 30 лет. 네, 우리 나이 많으신 분들도 영적인 시간으로 30세라고 충분히 말할 수 있습니다. Можно сказать, что людям, которые выше этого возраста, в преклонном возрасте, духовно, они тоже 30-летние. 아멘. 하나님의 이 어김없는 부르심으로 다시 새로워지는 강하게 되어지는 에스겔처럼 우리 모두도 그러할 것을 믿습니다. Я верю в то, что как и Иезекииль, который был обновлен после призыва Господня, так и мы обновимся с вами после призыва Божьего. 그렇다면 에스겔은 어디에서 하나님의 소명을 받았는가? В каком месте призвал Господь его? 그 장소가 무척 궁금합니다. Очень интересно узнать об этом. 에스겔이 소명을 받은 장소는 그발 강가라고 말하고 있습니다. Говорится, это было при реке Хаваре. 유프라데스 강의 지류인데요. Это есть приток реки Ефрата. 바벨론의 포로로 끌려간 이스라엘 유대 사람들이 살고 있던 곳이 바로 이곳입니다. Это место, где проживали переселенцы или пленники израильского народа, которые были угнаны в Вавилон. 아마 여러 지류가 합류하는 지점에 포로 수용소가 있었던 것 같습니다. Наверное, на стыке многих притоков этой реки находился этот лагерь переселенцев. 보통 포로들에게 좋은 땅을 줄까요? 나쁜 땅을 줄까요? Как вы думаете, переселенцам и пленникам дают ли хорошую землю? 네, 당연히 나쁜 땅을 Конечно, нет. 주겠죠. 아마 운하 건설을 하기 위해서 노동력을 착취하기 위해 이렇게 강가에 있는 어떤 폐허의 땅을 수용소로 주었던 것 같습니다. Им дали брошенные земли для того, чтобы они осваивали этот участок, чтобы строили там канал. 그런데 바로 이곳에서 하나님의 말씀이 임했던 것이죠. И здесь к нему пришло слово от Господа. 우리 3절의 말씀을 한번 잠시 볼까요? Давайте прочитаем еще 3 стих. 3절을 같이 읽어봅니다. 3 стих. Вместе. «Было слово Господне к Иезекиилю, сыну Вузия, священнику в земле халдейской, при реке Хаваре, и была на нем там рука Господня». 그발강가는 정말 포로 수용소가 있는 참혹한 비극의 장소라고 할 수 있습니다. Это было, можно сказать, место даже трагических, может, каких-то 어쩌면 событий при реке Хаваре. 우리들 같으면 기억하고 싶지 않은 장소이기도 하고요. Для нас бы это было местом, которое мы хотели быстрее забыть. 그곳만 떠올리면은 마음에 상처가 막 끓어오르는 고통의 장소이기도 할 Потому что 것입니다. это место было бы связано с нашими ассоциациями наших проблем, трудностей. 그런데 하나님의 말씀은 오히려 에스겔을 강하게 하는 장소로 쓰여지고 있다라는 사실이지요. Но в Писании говорится, что это место, которое сделало Иезекииля сильным, потому что Бог призвал в этом месте его. 한번 볼까요? 에스겔서 3장 15절의 말씀 속에
바로 그 지명이 등장하게 됩니다. Иезекииль 3 глава, 15 стих, здесь говорится об этом месте. 네, 33장 15절 말씀 같이 읽어볼까요? Иезекииль 3 глава, 15 стих, давайте вместе прочитаем. «И пришел я к переселенным в Тель-Авив, живущим при реке Хавария, и остановился там, где они жили, и провел среди них 7 дней в изумлении». 에스겔서 3장 말씀에 에스겔이 살고 있었던 이스라엘 포로 수용지의 정확한 명칭이 등장합니다. Здесь говорится о точном наименовании места, где жили переселенцы во время Иезекииля. 그것은 그발 강가의 델 아비비라고 말하고 있습니다. Называется при реке Хавария в Тель-Авиве. 델 아비브는 여러분들에게도 낯이 익은 그런 지명이죠? Вы же слышали название Тель-Авив? 네, 우리 텔아비브 다녀오신 분도 계시겠죠? Многие из вас были, наверное, в Тель-Авиве. 네, 네, 한번 다녀오시면 저도 이번 봄에 처음 한번 가봤습니다. Я в мае этого года тоже впервые имел возможность посетить его. 그런데 이 텔아비브의 지명이 이스라엘의 고유 지명이기보다 지금 바벨론에 있었던 포로 수용소의 이름이었다라는 사실을 보게 됩니다. И мы должны знать с вами, что это название столицы Израиля современное, оно было взято из древнего этого местечка, где жили переселенцы или 이스라엘이 пленники. 지구상의 역사 속에서 사라졌던 때였죠. Когда Израиль, он уже был стерт с истории, с лица земли, с 그러나 истории. 2차 세계대전이 끝나고 이스라엘이 건국합니다. Но после окончания Второй мировой войны создается государственность, образовывается государство под названием Израиль. 이스라엘이 건국하게 될 때 나움 소클로포라고 하는 사람이 지금 이스라엘의 수도의 이름을 델 아비브라고 하는 이름으로 가져다 쓰게 된 거죠. И когда образовалась государственность Израиля, то столицей стало наименование Тель-Авив. Это название пришло от автора Наума Соколова, который написал книгу свою, и в ней он упоминает это название Тель-Авив. 텔 아비브라는 말은 봄의 언덕이라는 뜻을 갖습니다. Тель-Авив означает холм весны или весенний холм. 텔은 언덕이란 뜻이고요. Тель – это холм, 아비브는 봄이란 뜻이죠. а Авив – это весна. 봄의 언덕이라는 뜻을 가지고 있는 그 지명이 이스라엘의 포로 수용소였습니다. И вот этот холм весенний, это было название того места, где проживали израильские пленники в чужой земле. 그러나 그 포로 수용소가 이스라엘에 건국하는 처음 수도가 되어질지 이 세상에 누가 И 알았겠습니까? никто не знал, что потом столица нынешнего Израиля будет названа именно тем названием того местечка, где жили пленники. 공교롭게도 텔아비브라는 말의 메소포타미아 말은요. А еще Тель-Авив с древнего месопотамского наречия другое еще имеет значение. 홍수더미라고 합니다. Означает, что это залежи, которые остались после большого наводнения. Это просто хлам. 어떤 지명이 어떤 사람에게는 폐허의 더미이고요. То есть для месопотамского языка это просто хлам, это завал 어떤 какой-то. 사람에게는 봄의 언덕이 됩니다. А для кого-то, для израильского народа, это весна на холме. 무엇이 이 차이를 만들까요? Что же показывает нам разницу? 하나님을 만난 사람에게 이 차이가 있습니다. Это показывает разницу для людей, которые встретились с Богом. 오늘 여러분 모두에게 정말 하나님의 비전이 임하는 폐허의 순간 속에서도 하나님의 꿈을 잃지 않는 그런 텔아비브의 사람들이 되길 원합니다. Я бы хотела, чтобы для вас, которые встретились с Богом, обрели эту веру, обрели эту надежду и не теряли эту надежду. 아멘. 현실만 바라보면 절망할 뿐이지만 Несмотря на то, что мы находимся где-то в разрухе, где-то в реальных каких-то не очень хороших условиях, 우리를 부르시는 하나님을 만나면 희망이 생기는 것은 당연하겠죠. но Бог призывает нас среди этой разрухи, у нас появляется весна или надежда. 저와 여러분들이 오늘 정말 환상을 바라보는 에스겔이 되어지길 원합니다. И я бы хотела, чтобы мы с вами сегодня, как Иезекииль, увидели это видение от Бога. 옆 사람들에게 축복합니다. Давайте благословим друг друга, 환상을 볼 것입니다. что ты увидишь видение. 우리가 환상을 보면서 정말 텔 아비브를 진정한 텔 아비브로 만들어가는
기적의 사람들이길 원합니다. Хотелось бы, чтобы мы стали просто теми, кто совершает это чудо, которое из буквального Тель-Авива превращает это в Тель-Авив надежды в нашей 그렇다면 жизни. 에스겔이 바벨론에서 보았던 환상이 무엇일까요? Так какое же видение пришло к Иезекиилю в этом месте, в 에스겔서 Тель-Авиве? 1장 28절의 말씀입니다. Это первая глава. 에스겔이 보았던 1장 28절 말씀 Иезекииль, первая глава, 28 стих. 같이 한번 읽어보겠습니다. Давайте прочитаем все вместе. 시작. В каком виде бывает радуга на облаках во время дождя? Такой вид имело это сияние кругом. 에스겔이 소명 중에 보았던 환상은 바로 여호와의 영광의 형상이라고 말하고 있습니다. Это был образ славы Божьей. Это было то видение, которое пришло от Бога к Иезекиилю. 여호와의 영광의 형상을 보았다라고 말하고 있습니다. Говорится, что он увидел образ славы Божьей. 예수 그리스도의 영광의 형상이라고 말할 수 있겠죠? Это есть образ славы Божьей Иисуса Христа. 그러니 우리 모두가 환상을 본다면 그리스도 예수의 환상을 보는 오늘 이 아침이길 원합니다. И хотелось бы, чтобы каждый из вас, кто видит видение, чтобы он увидел это видение Иисуса 옆 Христа. 사람들에게 선포하십시오. Давайте скажем друг 예수 другу. 그리스도의 환상을 보아야 합니다. Мы должны видеть это видение в образе Иисуса Христа. 그런데 지금 이 보아야 한다라는 게 좀 추상적이죠? Ну, кажется, что это что-то абстрактное. 아마 어떤 옆에 사람들은 봐야 보지. И многие скажут, ну, хотелось бы увидеть, ну а где оно? 보이지 않는데 어떻게 봐? Если я его не вижу, как я это сделаю? 그래서 여기서 본다라는 의미는 무엇일까요? Что означает видеть? 정말 가시적인 뭔가를 보는 걸까요? Своими глазами что-то увидеть? 물론 그럴 수도 있습니다. Конечно, можно увидеть 그러나 глазами. 대부분의 신앙적인 언어는 그렇지 않습니다. Но наш духовный язык, он говорит о 성서적인 другом 언어는- глазе, о другом зрении. 정말 가시적인 어떤 보는 것을 의미하지 않습니다. Духовное наше слово нам говорит о зрении другом. 이것을 이해하면 이해할수록 우리들의 신앙의 성숙도는 굉장히 깊어집니다. Чем больше вы знакомы с этим, тем глубже ваша вера, 우리가 духовность ваша. 환상을 본다라는 것은 무엇일까? Что такое видеть видение? 이것을 깨닫는 사람이 오늘 정말 진정한 에스겔이 될 줄로 믿습니다. Я верю, что тот из вас, кто понимает, о чем я говорю, тот будет истинным, 그런데 как 28절에 Иезекииль. 사실 힌트가 있다라고 말할 수 있겠습니다. Здесь есть нам подсказка в этом стихе. 분명히 에스겔은 비 오는 날 구름 속에 있는 무지개 같은 모습을 보았습니다. Конечно, он увидел образ, как будто бы в радуге на облаках во время дождя. 그리고 그것을 보고 얼굴을 땅에 대고 엎드렸다라고 말합니다. И следующий стих говорит о том, что он, увидев это, он упал ниц лицом на землю. 그런데 뒤에 중요한 현상이 등장하죠. После этого еще одно происходит явление. 그러자 말하는 이의 목소리가 들려왔다라고 말합니다. Говорится, что он слышит голос глаголющего. 형상을 보는 것과 말하는 이의 목소리가 들려오는 것은 같은 것이라고 말할 수 있겠습니다. Говорит о том, что он видит и он слышит, что это одно и то же. 다시 한번 형상을 보는 것과 Видеть видение 말하는 이의 목소리를 듣는 것은 и слышать голос говорящего. 동시적인 거라고 말할 수 있습니다. Это происходит одновременное действие. 옆 사람들에게 한번 축복합니다. Благословите друг друга. 목소리가 들려옵니다. Я слышу голос. 우리는 이 형상을 보는 것과 목소리 듣는 것에 익숙해져야 할 것입니다. Мы должны привыкнуть к тому, чтобы видеть и слышать это. 분명히 이 환상은 단순한 어떤 환상적인 이미지가 아니라 Это не что-то просто абстрактное. 목소리라고 하는 어떤 메시지에 있다라는 사실을 우리는 발견하게 됩니다. Это видение вместе с голосом, то есть это послание, которое дается нам. 그래서 다시 한번 1절의 말씀을 보겠는데요. И давайте обратимся еще раз к первому стиху. 네, 하늘이 열리며 하나님의 환상을 보았다라고 말하는데요. Говорится, что он увидел видение через небеса, которые открылись. 3절에서는 다시 여호와의 말씀으로 바뀌었다라는 것을 보게 됩니다. И в третьем стихе говорится, что это было слово, это видение, это было слово Божье. Было слово Господне к Иезекиилю, сыну Вузия, священнику в земле халдейской. При реке Хаварии была на нем там рука Господня. 1절에는 포로들 가운데 있는 하늘이 열리며 하나님의 환상을 보았다고 말하면서 3절에서는 제사장인 에스겔에게
여호와의 말씀이 임했다라고 말하고 있는 것이지요. В первом стихе говорится, что среди переселенцев открылись небеса в этом месте, и было видение Божие. А в третьем стихе говорится, что Слово Господне пришло к сыну священника в земле халдейской при реке Хаваре. 그래서 1절에 있는 여호와의 환상은 То есть в первом стихе это 3절에 видение 있는 여호와의 Божье. 말씀과 같다라는 것이지요. Это то же, что и Слово Господне в третьем стихе. Это одно и то же. 3절에 있는 여호와의 말씀은 Слово Господне из третьего стиха. 1절에 있는 여호와의 환상과 같다라는 것이지요. Это одно и то же, что и видение Божие, которое нам говорится 우리가 여호와의 в 말씀을 первом 경청해 стихе. 듣는다면 Если вы слышите голос Божий, 우리가 정말 여호와의 환상을 보는 것 같다라는 것이지요. это значит, что вы видите Его видение 사랑하는 우리 Божие. 샬롬의 가족들이요. Возлюбленная наша 하나님의 말씀을 семья, 경청하는 여러분들이 되길 шалом, 원합니다. я желаю, благословляю вас стать теми, которые 하나님의 말씀을 слышат и 사랑하는 видят Бога, 여러분들이 되길 원합니다. которые любят Бога, 하나님의 말씀을 사랑해서 정말 그분을 보는 것 같은 которые любят Слово Его и которые видят Его. 환상에 사로잡히는 여러분들이 되길 원합니다. Я благословляю, чтобы вы любили и ревновали по этому видению Божьему. 아멘. 어찌 우리만 그럴까요? Что это только нас касается. 사도 요한도 동일한 경험을 합니다. Апостол Иоанн тоже испытал то же самое. 마지막 이 한 구절을 읽고 마치도록 하겠습니다. Я прочитаю последний 요한복음 стих. 1장 14절인데요. Иоанна, первая глава, 같이 한번 14 стих. 읽어보겠습니다. Иоанна, 1 глава, 14 стих. 요한복음 1장 14절 말씀. Иоанна 1:14. «И Слово стало плотью и обитало с нами, полное благодати и истины, и мы видели славу Его, славу как единородного от Отца». 말씀이 육신이 돼서 우리 가운데 거하셨다라는 걸 말하고 있는데 Говорится, что Слово стало плотью. 우리는 그분의 영광을 보았다라고 말합니다. Мы видели Его славу. 분명히 말씀인데요. Это было Слово, 우리가 보았다라고 말하고 있는 но мы 것이죠. Его видели. 얼마나 찬란한 영광인지요. Насколько это была яркая слава. 은혜와 진리가 충만했다라고 말하고 있습니다. Она была полна благодати и истины. 사랑하는 샬롬의 가족들이요. Возлюбленные братья и сестры из Шалома. 또 미국에서 거주하는 우리 동역자들이요. Возлюбленные братья и сестры из Америки. 우리가 하나님의 말씀을 듣다 못해 Мы, 보는 사람들이 되기 원합니다. мы желаем и благословляем вас, чтобы мы не просто читали, а просто видели и слышали Слово Божье. 하나님의 말씀에 사로잡히고 Чтобы мы были объяты 그의 этим 영광의 Словом. 말씀을 우리가 바라보기 원합니다. И чтобы мы видели это Слово славы Божьей. 그렇다면 어떤 절망의 자리에서도 И в каком бы отчаянии и в горе мы не 결코 находились, 낭망치 않는 в каких бы трудностях мы не находились, мы 하나님이 не 강하게 отчаивались. 하시는 Потому что Бог будет нас укреплять 에스겔이 될 줄로 믿습니다. и сделает, как Езекииль. 아멘. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 살아계신 하나님 아버지, Господь, Ты живой. 우리를 강하게 하시는 이 하나님을 찬양합니다. Мы восхваляем Тебя, Ты укрепляешь нас. 우리 낭망하는 할 만한 이 현실 속에서 И в этих трудных условиях, где мы живем, 다니엘과 같은 동역자가 있음을 기억하게 하여 주옵소서. сделай нас как сильными, как Даниил. 우리 모두가 함께 동역자임을 잊지 말게 하여 Чтобы 주옵소서. мы не забывали, что мы Твои спутники. 폐허의 자리에서 봄의 언덕을 기다립니다. И в разрухе мы будем ожидать эту весну. 사랑하는 주의 자녀들에게 하나님의 나라를 이루어 주옵소서. И для своих возлюбленных детей Божьих, Господь, создай и сотвори Царствие 하나님의 Небесное. 말씀을 경청합니다. Мы слышим, прислушиваемся к Твоему Слову. 주님의 말씀을 바라봅니다. Мы приглядываемся к Твоему Слову. 강하고 담대케 하여 주옵소서. Укрепи нас, сделай мужественными 예수님의 и 이름으로 твердыми. 기도드리옵나이다. Господь,